А когда-то, в ноябре 1715 года, совместные русские и армяне, русские казаки и армяне, в одном строю, в эту же погоду, начали бой в битве при Саритамыше против турок. Битва шла полтора месяца, которая завершилась полным разгромом турецкой армии. Поэтому в эту годовщину начала битвы при Саритамыше я хотел бы для ради всех вас использовать стихотворение, если вы не выражаете. Давай. Стало очень холодно в степях. Марш вперед, кругом такая тишь. Сотня вышла на ночной дозор. Казаков встречал, Саритамыш. Вновь сойдемся в жаркой сечи мы. Турки, ох, опять вам не свезло. Ведь Юденич армию ведет. Воинство Христово подошло. Залп из пушек, смерть несет шрапнель, штабелем бросая все тела. Но уже звучит сигнал вперед, и казачья лава потекла. И бросают пушки и знамена, отступают в страхе палачи. Мы идем казачьим эскадроном, смерть врагам несут наши мечи. С нами бог страничный, хайда! Будет на Туреччине пожар, атакуют турки в Кострикон. И орут они, Аллах Акбар. Но в прорыв пехота подошла, вел атаку керегов армян. И рассталась дружная ура! Фланг армян сломал Гидеосман. И подняли турок на штыки, заиграл походный барабан. Контрудар армяне нанесли, взят Бордос, повержен Эрдоган. И бежали турки, сбившись вброд, и бросали фланги до посты. Наши предки догоняли их и убили шашками в пласты. Много лет уже прошло с тех пор, лишний раз победу чтить не жаль. Вспомним мы тебя, Саритамыш, вспомним мы заснеженный январь. Вспомним, как бежал Энвер-паша. Сломан был турецкий ятаган. И прославим удыль казаков. И прославим героизм армян. И пример пусть молодежь берет. И слова глупцов звучат пусть тише. Вместе батальоны шли вперед. Вместе мы дрались в Саритамыше. И пусть гордость молодежь берет. За дедов великие дела. Как орду турецких сволочей. Русских да армян рука смела. Вновь январь на улице мечет, шапку перед предками снимаю. Вспомним, славный мы Саритамыш. Вас с победой, братья. Поздравляю. Спасибо. Молодец. Славно.